Герой не гибнет, умирая, двойная жизнь ему дана, и эта жизнь его вторая, бессмертная, славою полна. Митинг, посвященный открытию мемориальной доски защитнику Отечества, патриота России Мехтиханову имаму Расулбековичу, объявляется открытым. Уважаемые гости, односельчане, дорогие родители и родные нашего героя. Сегодня на фасаде нашей школы мы открываем мемориальную доску в память верному защитнику Отечества, выпускнику нашей школы Мехтиханову имаму Расулбековичу, погибшему в специальной военной операции на Украине. Гвардии старший лейтенант, командир саперной роты Мехтиханов имам, верный воинской присяге, верный воинскому долгу, при выполнении боевого задания геройски погиб в специальной военной операции на Украине. Чтоб стать мужчиной, мало им родиться. Чтоб стать железом, мало быть рудой. Ты должен переплавиться, разбиться и как руда пожертвовать собой. Наши ребята жертвуют собой ради нас, ради Родины, ради нашего светлого будущего. Среди них был и наш имам Мехтиханов. Мы скорбим, но мы гордимся. Мы вырастили таких сыновей. Благодаря таким патриотам мы живем под мирным небом в свободной стране. Указом президента Российской Федерации Владимиром Путиным за самоотверженность, мужество и отвагу, за решительные действия, совершенные при исполнении воинского долга, Мехтиханов имам награжден орденом мужества посмертно. Слово предоставляется ученику 9 класса Агабалаеву имаму Дыну. Мехтиханов имам Расулбекович родился 24 января 1998 года в селении Улугатак в семье учителя. Учился в Улугатакской средней школе. За время учебы он показал себя только с хорошей стороны. Учился хорошо, участвовал в районных олимпиадах, занимал призовые места, увлекался спортом. После окончания школы в 2015 году имам Мехтиханов поступил в Тюменское высшее военно-инженерное командное училище имени маршала инженерных войск Алексея Прошлякова. После окончания училища в звании лейтенанта имама Мехтиханова по распределению направили на службу в Хабаровский край. В марте 2022 года был командирован в Луганскую область в рамках специальной военной операции на Украине. 9 мая того же года получен звание старшего лейтенанта. Спасая подчиненных в ходе спецоперации, имам получил ранение. После прохождения лечения в госпитале вернулся к выполнению боевых задач. В ноябре 2022 года был награжден медалью за отвагу. В декабре того же года имама Мехтиханова назначили командиром инженерно-саперной роты. В январе 2023 года наградили медалью за боевые отличия. 7 марта 2023 года при исполнении служебной задачи в рамках спецоперации на Донбассе имам Мехтиханов героически погиб смертью храбрых. Мы, учащиеся Улугатакской средней общеобразовательной школы, обещаем хранить вечную память о нашем герое имаме Мехтиханове и быть достойны его подвигу. В память о Мехтиханове имаме Расулбековиче объявляется минута молчания.
Слово предоставляется главе муниципального района Сулейман-Стальский район Тимирханову Саиду Мусиновичу. Уважаемые родные и близкие имама, уважаемые жители села Улугатак, участники сегодняшнего торжественного мероприятия. Сегодня мы с вами здесь, в селе Улугатак, в школе Улугатакской, открываем мемориальную доску, посвященную памяти имама Мехтиханова. Имам Мехтиханов был еще молодым человеком, но уже был боевой офицер, отдал свою жизнь за будущее наших детей, за свободу нашей страны, за свою родину. Я, конечно, в первую очередь хотел бы еще раз принести самые искренние соболезнования семье имама, выразить нашу готовность быть рядом с вами. Хотел бы пожелать вам терпения в это сложное время. Наша с вами цель, в первую очередь, вот этого нашего подрастающего поколения, помнить о подвиге имама, подвигах других наших военнослужащих, которые в это тяжелое для нашей страны время отдали свои жизни за то, чтобы мы, наше будущее поколение, жило под мирным небом. Это мы с вами не должны забывать, это мы с вами, я уверен, будем помнить. Конечно, горько, когда уходят из жизни лучшие сыновья нашего народа, нашей страны, нашей Родины, самые умные, самые образованные, самые достойные, сильные и духом, и телом. Конечно, это люди, которым каждый народ связывал свое будущее, но тем не менее помнить о них, об их подвигах, как мы и сегодня помним о подвигах наших дедов, прадедов, которые в 1945 году принесли нам победу, помнить о подвигах и этих ребят, которые, к сожалению, погибают сейчас, защищая нашу Родину в специальной военной операции. Это наша с вами основная цель. Я обращаюсь к нашему подрастающему поколению. Вы сейчас с 1 сентября каждый день будете проходить мимо этой мемориальной доски. Я хочу, чтобы вы помнили, гордились тем подвигом, который совершил имам. Имам Азвичиз, Аллах Терехмет Аргура, Куалера Мат, Садрани Ихти, Чуру Хабарар такой, такой, Кювери Аллах Техура, Кюалера Хамиша Шадвилер Хуй Сара. Слово предоставляется педагогу-наставнику школы Алиеву Даиру Саидмагомедовичу. Наши уважаемые гости этого мероприятия, простите, без волнения этого слова выразить невозможно просто, потому что я был руководителем той школы, когда имам учился. Без единого замечания, во всех отношениях. Я наблюдал за ним, как он дома помогал, как с друзьями вел себя, как любил он спорт и прочее. Самостоятельно поступил в это военное училище, получил звание, готовился быть перспективный был он военный. Но судьба вот так случилась, что это горе не изобрели еще приборы, чтобы измерить это горе. Горе семьи Мехтихановых, горе наши сельчан, района, кто бы даже незнакомые с этим горем не носит это горе на своих плечах. Я хочу немного о семье говорить. Семья сама патриотичная. Это гены передались ему. Отец его, Расулбек Рамазанович, он долгое время, мы с ним работали вместе. Это в 1917 году еще почетный донор Российской Федерации. Почетный донор. Таких у нас в селении два. Один почетный донор СССР, это Селимов Расул, если помните. Значит, Расулбек Малим сдал столько крови. Он спас много, даже мирных жизней. Вы знаете, что. Поэтому патриотом он являлся с рождения. Семья. Расулбега Хазо, Хадостха,
самая сложная работа. В ОСБД управление собственной безопасности в республиканском масштабе занимал там почетную должность, сейчас на отдыхе находится. Поэтому я вышел заказ. Маятвах, Расулбек, Стха, Чанасара, как Мадуши Даха, Хтиколахана, مد که فکر ازیلا ریزبری جمعیت هزاریا که فکر که خجالت تکپا چنا ویریدا و تابری ویریدا کتا زادیا کس ما قلخار ویدیس بطورا. Слово предоставляется родителю Мехтиханова, имама Мехтиханову Расулбегу Рамазановичу. Имам с детства был исполнительным, аккуратным. С детства хотел стать военным, любил технику, занимался постоянно. Во время учебы занимался спортом, ездил в район почти 2 года, занимался в спортзале, дзюдо, самбо. Был кандидатом в мастера спорта. После окончания школы поступил в Высшее военное училище Тюменский. Во время учебы тоже себя показал с хорошей стороны. Там тоже занимался спортом, занимал места, есть грамоты, медали. После окончания училища по распределению был направлен в Хабаровский край, город Бикин. Там работал, служил. В 21 году был исполняющий командир ротой. Начало спецоперации, начало марта был направлен, значит, в Украину исполнять свои обязанности. 20 мая получил ранение при исполнении своего долга, боевой задачи. Раненым на себе тащил своего товарища, отвел их на безопасную местность, в лесополосу. После госпиталя опять направили его в ноябре, значит, тоже Донецкая область. Был командиром роты, исполняя боевое задание, погиб 7 марта при исполнении своего боевого долга. Чухсавул кез, да. Кикалер шадулер хуй, чего сара видел. И, неся цвету к мемориалу, сред забот житейской суеты, верим, будут доброму началом, символ нашей памяти цветы. Почетное право открытой мемориальной доски предоставляется главе муниципального района Сулейман-Стальский район Тимирханову Саиду Мусиновичу и отцу героя Мехтиханову Расулбегу Рамазановичу. Встанем, пока еще с вами мы живы, и правда за нами. Там сверху на нас кто-то смотрит родными глазами. Они улыбались, как дети, и в небо шагали. Встанем и ближе к ним станем. Встанем, пока с нами рядом Господь и истина с нами. Мы скажем спасибо за то, что победу нам дали, за тех, кто нашел свое небо и больше не с нами. Встанем